Нашого гостя у нас Андрій Клименко. Доброго Добре ранку. Пан Клименко це головний редактор інтернет-сайту Black Sea News. Це кримський ресурс, який, правда, зараз такий в екзилі так. та, знаходиться, можна так, так сказати. Та. Так. От зараз покажу вам Black Sea News. Ви, напевно. Напевно, точно заходила на цей сайт, особливо коли було загострення подій з українськими, зокрема, заблокованими кораблями там, в Севастополі. Дуже багато було інформації саме звідси свіжої. І ну, сьогодні хотіли почати нашу розмову з паном Андрієм про те, що от, власне це є на першій сторінці зараз в ресурсу Sea News, про те, що насправді, попри. Попри санкції, попри морську блокаду, та правильно так сказати так. щодо Криму. Тобто, ви знаєте, що країни, які є членами європейського союзу, які взяли участь в цих санкціях, не мають права відправляти в порти Кримські порти зараз торгівельні або інші якісь кораблі пасажирські, і так далі, от оскільки Крим є невизнаною територією анексованою Росією, тим не менше виявляється, що ці заборони порушуються. И это довольно-таки уже массовому порядку відбувається. отбывается. Ну, тут слово, напевно, передам пану Андрею. Ну, здесь несколько правовых оснований для морской блокады Крыма. И главным из них является решение Генеральной Ассамблеи Генеральной Объединенных Наций 27 марта, где прямо говорится, что Генеральная Ассамблея, вот эти, вот эти 100 стран, которые проголосовали, призывают, не признают аннексию и э, призывают э, все страны, субъекты, международные и другие организации воздерживаться от действий, не предпринимать действий, которые прямо или косвенно можно трактовать как признание изменившегося статуса Крымского полуострова. Э, на самом деле э, очень многие судовладельцы, судоходные компании, в частности все круизные компании э, глобальные, мировые, они придерживаются этой, э, этого решения Генеральной Ассамблеи ООН э, и не ходят в Крым. И это для Крыма, конечно, очень большая потеря, потому что только в Ялте ожидали в этом году больше 160 заходов больших круизных судов. Вот. Но э, бизнес и то, что мы опубликовали сегодня, мы сделали акцент на э, торговых судах стран-членов НАТО. То есть это еще не полная версия, но мы зафиксировали в своем проекте черный список, который мы делаем совместно с Майданом закордонных справ. Мы зафиксировали ну, полтора десятка кораблей, судовладельцы которых относятся к э, Италии, Румынии, Болгарии. Греції, і Турції. Андрію, тут важливо та... про це Я то, що я розібрав це для себе, тут ідеться про те, що дуже часто, наприклад, корабель може бути під іншим прапором іншої країни, наприклад, Маршалові острови, так як тут ми постійно бачимо, Так. або там а... Тога, та, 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 та. Син... да. наприклад, другі екзотічні страни, але Сінгапур, наприклад, і так далі. Он... О. Сейн Кірценд Невіс, ну тобто, uh -huh. залі крихітна острівна uh -huh. країна, Палау uh, і так далі. Uh -huh. Але при тому в цьому насправді треба дивитися на інше, хто є власником, хто є власником цього корабля. І тут є, от, наприклад, бачите: Арвіна Трейд, Істамбул, Туреччина, в Даному випадку теж Туреччина, Греція, Атфіни. Uh, Афі Греція, Греція знову, Італія, от Вінценті угу. Джованні, Транспорті, Мілано, Італія, П'яца Костело. Угу. Але він правда і заходив під італійським прапором. Тобто деякі собі дозволяють навіть угу. під італійським да? прапором спокійно да, заходити. Да. Він от від 4-го числа зайшов він угу. в керч і досі стоїть угу. спокійно в порту Керчі. Насколько я понимаю, это, вантажный этап, вантажный это, паром, да. По это паром, который перевозит технику колесную и гусеничную. И у нас есть основания полагать, как это было с одним из турецких паромов, что он может быть совершенно спокойно использован для... Mm. обеспечения вот того бурного процесса милитаризации Крыма, который сейчас идет. То есть самом... он может даже за российской материковой часть перевозить Он, он не, не только может. У нас есть факты, подтвержденные о том, что один из турецких паромов, который в этом списке и который уже срочно поменял, фиктивного собственника себе организовал, он перевозил из Новороссийска в Севастополь российскую военную технику. Почекайте, давайте назовем Это вот тот самый Юсуп Зияуни, который еще чуть-чуть ниже, который сейчас называется Рейнбоу, и который 12 июня сменил срочно флаг. Вот он, вот, вот Иисус он красавец, да. Значит, который сейчас сменил флаг турецкий на островное государство Палау. Вот, и, э, так сказать, оформляет фиктивного собственника. Чекайте, это на самом деле очень серьезная, вещь. И, очень и, серьезная и, речь, что я на это обратил да. внимание, не знаю, украинская влада, МЗС, РНБО, все таки, ну это очень серьезное звинувачение, что, справді власник турецкого судна берет участие в перекидании военной техники из России в Крым. Но это серьезные вещи, вот и на самом деле здесь нужно понимать, что когда речь идет о вот таких паромах, которые берут автомобили, Значит, в чем узкое место сегодня в транспортном сообщении Краснодарского края с Крымом, вот, что сегодня российские десантные корабли все заняты на перевозке военной техники в Турцию. Вот, а мы видим каждый день, да, что Россия наращивает свою военную группировку, причем очень мощно и очень быстро. Вот, естественно, возникает надобность перевозить сотни и тысячи автомобилей, Бронетранспортеров, ракетных установок и так далее. И на самом деле, когда мы в хорошую погоду видим сообщения об очередных очередях 700-800 тысяч автомобилей на Керченской паромной переправе, это означает, что тех шести паромов, которые уже ходят между территорией России и оккупированным Крымом, их не хватает просто на перевозку гражданского транспорта. Их используют на перевозке военного транспорта. Вот. Ну и я бы хотел отметить, что вот из, тех, из того списка, который первого, только не полного, который мы опубликовали сегодня, шесть судов принадлежат турецким судовладельцам. Четыре принадлежат греческим, и по одному странам, которые входят, как и Греция, еще и кроме НАТО, в Евросоюз. Для нас было, честно говоря, шоком, Румуния когда… И да, Болгария. Румыния и Болгария? Румыния, Болгария, Италия. Uh -huh. вот, когда на, не просто в Ялту, а на грандиозное шоу, посвященное празднованию Дню России 12 июня, в качестве участника этого шоу, шоу пришел болгарский парусник болгарский круизный парусник там участвовал, при этом как бы в прессе об этом писалось мало. Вот. И мы, естественно, я не знаю, так сказать, там, как реагируют на это официальные наши структуры, думаю, что реагируют вот но э, мне пришлось вместе с группой э, украинских журналистов буквально неделю назад в штаб квартире нато поставить очень неприятное положение э, военных и дипломатов из италии турции и греции которые там э, присутствовали вот я думаю что дело в том что эти страны еще не э, сформулировали четко позицию в этом отношении, не донесли ее до, своего, до своих представителей бизнеса. Вот. Но я думаю, что мы их додаем. А какие быть сам, может быть, какие-то санкции, какие санкции власне, до властников? Значит, здесь все выглядит очень просто и очень может быть грустно для этих судовладельцев. Дело в том, что после того, как 27 апреля этого года вступил в силу закон, который мы кратко все называем закон об оккупированных территориях, там внесена поправочка в уголовный кодекс в отношении несанкционированного пересечения границ оккупированных территорий. Там идет в данном случае до пяти лет лишения свободы с конфискацией транспортного средства. И более того, при наступательной позиции Украины в юридической плоскости морское право совершенно четко допускает, что Украина может арестовать в любом порту мира по решению суда любое другое судно этого судовладельца. То есть если судовладелец этого парома а он, его суда ходят в различные порты мира, мы можем их там арестовывать, можем им предъявлять материальные и иные претензии. И я думаю, что задача там гражданских организаций, гражданского общества в том, чтобы наше государство так сказать, там побудить к тому, что этим надо заниматься, надо заниматься этим очень быстро. Ну і е, до ширшої теми давайте трошки перейдемо. Все-таки на вашу думку, е, чи достатньо цих е, цих таких речей як блокада, скажімо? Ну тобто, е, наскільки чи є взагалі якась стратегія повернення України, скажімо, Крима? Чи на вашу думку, взагалі Крим ще може повернутися у, в Україну? Що Україна має робити для цього, крім дипломатичних якихось речей? Знаєте, Андрій, я е, знаю, що нас сьогодні смотрять е, очень много моїх земляків кримчан. Е, И я хочу и вам и им сказать, что мы однозначно вернем Крым. Украина никогда о Крыме не забудет. И если и она не забудет и не забывает о тех наших гражданах, которые сейчас там остались. И любой украинский политик, который только усомнится, который только значит, фигуру какую-то умолчание вокруг этого выскажет, он перестанет быть украинским политиком. Возвращение Крыма – это одна из составляющих нашей национальной идеи, если хотите. И самое главное, что Крым мы вернем, вернем его реально, и это совершенно достижимая цель. Мы уже, я, кстати говоря, рад тому, что вот и... Редакция Black Sea News и э, я, как представитель Майдана закордонных справ, можем сегодня впервые сказать в эфире именно громадского телевидения, хотя мы будем, естественно, говорить это в эфире всех каналов, мы на этой неделе начнем публиковать э, ту нашу разработку, которая сделана вместе с ведущими экспертами э, украинскими и крымскими, э, стратегия повернения Крыму. Вот, и э, она выглядит абсолютно реально, и э, это лишь морская блокада, это лишь небольшой ее фрагмент. Mm -hmm. Mm -hmm. Может поделиться буквально, да. хотя бы, какими тезами этой стратегии? Ну, э, я думаю, что э, там это предмет для очень большого разговора и не одного, э, но мы видим сейчас как бы три таких очень больших серьезных блока. Блок первый – это активный наступ, скажем так, на украинской мове. Это меры по, не только по морской блокаде, это меры по блокаде развития туризма, это меры по блокаде ведения бизнеса и инвестиций на территории Крыма. И второй большой блок – это правовое наступление. То есть мы должны, наконец, от разговоров перейти к делу и в международных судах, в самых различных, предъявить России иски за тот ущерб, который понесла Украина в связи с аннексией Крыма. И этот ущерб – это не те 100 миллиардов, о которых говорил министр юстиции Украины господин Петренко. Я думаю, что это как минимум раз в 10 больше с учетом утерянной выгоды и так далее. Чи достатньо в світу світового спітувариства важелів, щоб ті гроші, я не знаю, якось з Росії забрати? Ну, для этого существуют процедуры, существуют различные виды судов, в которых надо подавать иски. В Украине, к сожалению, на пальцах двух рук можно посчитать специалистов, которые к этому способны. Но ничего, нужно готовить документы, нужно привлекать международные адвокатские юридические компании, вот, и нужно, нужно арестовывать активы России за рубежом в обеспечении этих исков, то есть нужно проводить наступательную позицию. Кроме того, вот в этом блоке активный наступ мы видим совершенно так сказать, там, нормальную реальность дипломатической изоляции Российской Федерации в Черноморском регионе военной и военно-морской изоляции России в Черноморском регионе. И опять-таки мы целый ряд своих предложений по этой компоненте вносили непосредственно нашим партнерам в НАТО, в Соединенных Штатах Америки, и вели очень бурные дискуссии с представителями Европейского Союза, часть из которых, как известно, так сказать, колеблется. Второй блок мы называем его человеческое измерение, и это касается политики Украины в отношении различных категорий наших граждан, которые на сегодняшний день находятся в Крыму. Как тех, кто э, э, по тем или иным причинам поддался вот этой информационной спецоперации по, э, э, и, э, и военной спецоперации по отделению Крыма и участвовал так называем, в так называемом референдуме, так и тех, кто остался и остается, и чувствует себя гражданином Украины, и не воспринимает находясь, аннексию, находясь в очень непростых сегодня условиях оккупации. То есть они, когда, я скажу так, когда русские оккупанты переключат интернет-трафик с того Укртелекомовского кабеля, с которого сейчас берут его провайдеры, на тот Ростелекомовский, который уже переброшен через Керченский пролив, то это будет некий такой информационный аквариум, куда будет поступать сигнал только Киселев ТВ или Путин ТВ, как, так там, э, как угодно. А сайты и подобному нашему, и другие украинские сайты информационные, они, так сказать, движением мышки будут просто отключаться, и люди попадают в такой электромагнитный заповедник, если так можно сказать. Ну и, наконец, э существует такое государственно-правовое измерение, в котором, в частности, мы говорим о том, должен существовать совет министров Автономной Республики Крым. Uh -huh. Вице-премьер, министерство в кабинете министров Украины, я думаю, что это не столь важно. Просто у этого министра, у вице-премьера должен быть дефис, председатель совета министров Автономной Республики Крым. Это должен быть тот орган, который ведет на сегодняшний день, с одной стороны, экономическую войну с оккупантом, а со второй стороны, который заботится о пытается, во всяком случае, защищать права наших граждан на оккупированной территории и оказывать им поддержку. И, наконец, мы должны перестать уже с фигурой умолчания вокруг проблемы крымско-татарского народа. Нужно признавать, на мой взгляд, и на наш взгляд от экспертов, которые вместе со мной работают по этой теме, нужно писать в Конституции Украины в новой, что автономная республика крым это реализация э, права коренного народа Украины, крымских татар на свою национально-территориальную автономию, нужно э, юридически э, находить нишу для того, чтобы э, и курултай крымских татар, и миджлис крымско-татарского народа, они получали официальный юридический статус представительного органа коренно, одного из коренных э, народов Украины. Вот, э, в целом, э, так сказать, так и не расскажешь, но речь идет о том, э, о, о, о очень серьезной политики, которая должна проводиться в течение всего этого периода оккупации, и государством. И я хочу подчеркнуть гражданским обществом, потому что скорее, не будет гражданской составляющей в этой стратегии, или громадской, да, там э, ничего не получится. Для меня просто важно, насколько люди, ну, то есть, не знаю, население Хоче повернутися в Крим, тому що ви знаєте, ну в на Заході просувають таку точку зору, звичайно, силами російських медіа, там Раша Today і так далі, про те, що кримчани в цілому не хотіли жити в Україні. Ми розуміємо, що це є пропагандистська річ, але з іншого боку, всі були в Криму і знають, що там далеко не були проукраїнські настрої. Що він був такий, ну, радше про російський регіон, і ми не знаємо, насправді цей, цей час проведений в окупації, він йде на користь України, тобто люди нарешті там витвержуються і розумієш, це зовсім не той Радянський Союз, про який вони там можливо мріяли, навіть як буває така е, ностальгія за тим, чого насправді і не було, та, така вигадана ностальгія. А, е, а може й навпаки, він діє зворотньо, тобто. маючи всю цю пропаганду і маючи, зрештою, ну, тобто, просто адаптуючись до уже э, нових умов, mm -hmm. можливо, справді, им краще жити в, в такій системі, де, насправді, э, є дуже сильні патерналістські настрої. Це ж зручно, насправді, для багатьох. знаете? Ну, здесь На самом деле есть много мифов. Значит, и на сегодняшний день, э, что можно сказать совершенно четко? Большинство крымчан не принимало участие в референдуме. Какая-то часть, да, секундочку. В 2011 году мы вместе с центром Разумкова делали очень такое большое, долгое и тщательное исследование по Крыму. Оно подтвердило, я, кстати, там, если слушатели это не поняли. Ну, я основную свою часть жизни прожил в крыму значит и уехал от ровно три месяца назад я приехал в киев значит в крыму потенциал сепаратизма на 2011 год составлял 22-25%. Uh -huh. Две трети э, людей, живущих в Крыму, чувствовали себя гражданами Украины. А что касается молодежи, то э, этот процент переваливал за три четверти. Uh -huh. вот. И поэтому... Сейчас э, молодые наиверше адаптуются до того, что там бывает. Конечно, конечно. Тут, знаете, в иншем еще питание. Uh -huh. в том, что в 2011 год Янукович при Владе 2013 рік це зовсім інша історія. Тобто сьогодні зрозуміло, що Україна зробила свій геополітичний вибір. І наскільки цей геополітичний вибір є симпатичним для кримчан більшості? От тут ще питання. Тобто, ну, чи це... Одна справа бути, скажімо, була з Києвом, який ще не визначився, і багато в чому був лояльний до Москви. Інша справа бути з Києвом, який сьогодні фактично там ну, не оголошена війна з Росією, курс на НАТО, насправді. Ну, Тобто зараз останнє опитування показує, що вже більше 50% за да, до, 50 -50, до НАТО. Так, да. да, і це насправді ну, да. вже це зовсім інша Україна, інша реальність. Звісно. От здійсню розуміти, що. на информационную специ... операцию э, в отношении Крыма, которая проводилась в последние годы, в первую очередь поддались пенсионеры и бюджетники. Когда я говорю «бюджетники», я имею в виду в том числе контрактников, э, милиционеров там, э, и так далее. То есть это люди, которые купились на обещание в два-три раза повысить зарплату пенсии. Э, значит, сегодня эти люди э, находятся в ситуации, когда, я думаю, месяца через три они смогут соотнести насколько их повышенные зарплаты и пенсии соотносятся с реальным жизненным уровнем э, и так далее. Уже зараз да. разумел, что там пенсии подняли в два раза, а цены в три раза да. разница да. между и и Россией. Это, да. И это еще не так. конец. Что касается бизнеса. Бизнес, э, особенно малый и средний бизнес, в массе своей не поддерживал референдум. 16 марта. И к концу этого курортного сезона те, кто еще предприниматели сомневаются, они поймут, что в условиях, так сказать, Приднестровья никакой бизнес невозможен. Вот люди уже сейчас выводят свой бизнес и переезжают на территорию Украины, и эта категория, она наша. И что касается молодежи, есть, естественно, та чай, определенная часть молодежи, которая имеет, так сказать, подвергалась влиянию пропаганды родителей и той пропаганды общей, которая существует. Но молодежь в Крыму не потеряна. И молодежь, понимаете, в чем дело? Люди активного возраста, от молодежи до среднего возраста, они за эти 20 с лишним лет украинской независимости, они получили э, такую прививку свободы. Они так привыкли, что для решения любых своих проблем э, надо выходить на площадь, надо устраивать пикет, э, значит, надо проводить акции. Когда они сталкиваются уже сегодня с тоталитарным государством, в котором все это делать нельзя, с заборами, так сказать, там, полицейскими на улицах и так далее. Даже у тех, у кого мозги были затуманены пропагандой, они начинают прозревать. Поэтому мы должны работать с теми, кто в Крыму, мы должны пытаться не терять с ними связи, мы должны вытаскивать их на территорию Украины, мы должны передавать им информацию, что очень сложно. И э, в этом смысле... Они, вы правильно сказали, Андрей, э, старики хотели в Советский Союз. Вот, молодежь не могла хотеть в Советский Союз, потому что она там никогда не была, ровным счетом, как и в России. Молодежь, как и вся украинская молодежь, она хочет учиться в Европе, хочет разговаривать на иностранных языках и свободно ездить по миру. Чего она сейчас будет лишена? Ну, просто я знаю батьох mm -hmm. молодих людей, які ніколи не були в Радянському Союзі, але з розповідей, скажімо, батьків вважають, да, що там да, було непогано, да. що там mm -hmm. було баток э, доброго. Десь 15% таких по тим же е, нашим оценкам дітей п'ятнадцять до 15%. добре дуже дякую Пан андрій був у нас клименко вовний редактор інтернет сайту Sea News. і ми зокрема підняли мені здається дуже важливу тему на сайті blackseanews.net, можете зайти почитати є перелік е, судів суден Суден, це кораблі з країн членів НАТО або Євросоюзу, які підтримують санкції проти Росії щодо анексії Криму, які тим не менше власники цих кораблів заходять в порти Криму і проводять вантажні перевезення. І навіть є підозра, що принаймні один турецький вантажний паром міг брати участь і може брати участь в перекиданні військової техніки, тобто тут гроші вирішують.